ваше место у параши. Все эти 8 лет я пахал как раб на галерах с утра до ночи. Я хочу обратиться к вам, дорогие друзья. Вы работать будете или нет? Да ладно, да ладно. Да. Не понял. Я пахал как раб на галерах с утра до ночи. Run. Батя, нормально? Минус 3. Уху! Есть пробитие. Здесь наши полномочия, все. Камеру вырубай! То куда? А я... Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Найди меня, ищи. Ну ничего страшного. Тау-тау-тау-тау. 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 Тау. О май гад! О, повезло. Опа, кого-то хлопнули, братан. Отдай сало! Кому кажу сало отдай! Паркур, движения тоже знаем. Пока на расслабоне, на чиле. Просто здравствуй, просто как дела? Страшно, очень страшно. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. Я просто похлопаю. And his name is John C.
like my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Oh shit. Here we go again. Magic. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Wakey, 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 wakey. It's time for school. Come on. Wake up. It's time for school. Come on, man. Ой.
снайпнули в полете! База, ответьте. 415-я база, ответьте. 415-й, почему не отвечаете? База, ответьте. Батя, нормально? Бац, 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 бац.
Ну, в этой ситуации мы просто это самое, мы уже, здесь наши полномочия и все. Режиссер Джеймс Кэмерон. Киборг-убийца.
Оф, а кого-то хлопнули, братан. Подводное нечто вылезает на сушу и жрет скот, а по утрам люди слышат страшный рев. Привет. Просто здравствуй, просто как дела, наверное, так начну при встрече. Ура, победа! Художественный фильм. Я ничего не понимаю вообще.